Меценаты в шики, зажиточные люди тоже себе делали такое бухары. Смотрите, как красиво. Это лепка по глине, по гаже, кеч называется на азербайджанском языке. И здесь два в одном: отопительная и вентиляционная система, так как в нем имеется вытяжка. За счет этого в жаркое время комната вентилировалась. Но и зимой отапливали, устанавливали внизу бухары, вот здесь, где круглое место, жаровню с углями, и за счет этого грели комнату.